сушьте скважины и станок-качалку. И подземного оборудования. Процесс идет. Все творят. Там он поменьше. Хватит скотч забирать. Вот так просто. Нет. На маршруте вы какой поете? Да ладно. Вот это на границе обычно. У меня не было, я болела. Давай, смотри. Надо другую на изыскание. Давайте так. 15 лет. Я сделала. Если мы взяли по все детали, мы бы уже собрали. А вы вещи можете взять. Я свою часть давно сделала. Я люблю вырезать, ой, не вырезать, чертить. Я люблю. Ты там же нет. Инструирование это тоже так. И другое еще. Пофиг. Довольные. Сейчас еще. Уважаемые школьники, на какую кафедру вы пришли? НПО.